Это ветрило сегодня. И снега, сугробы. Вообще ни одного. Не, вон там где-то один рыбачок вдалеке есть. И все, 2 вскрытия уже. Сейчас пойдем смотреть. 30 января. Так, вон один там загарчик есть. И там аж ветром перевернутый, где-то жерлица в бинокль перевернутый смотрел, есть. Дождик сегодня, под дождь даже попали, пока шли сюда. Все, намочил он. Все, идем смотреть сейчас. Ой, снега сколько. Только флажки видно, что торчат. С водой. Вот сегодня разбуривали. Вручную тут ого-го бурить. А что, тут все? Нет, что тут нет ничего. Может, ветром? Петля какая-то. Да это не петля. Сейчас я перезаряжу тогда. Тут, я думаю, ничего нет, потому что она не размотана. Может, карась. Ничего нет, конечно. Эх, вчера узнали. Сейчас мы... Может, мелкая опять щучка вот эта. Не кусала она. Перезарядим. Ну, зацепов нет, коряк нет. Давай, пошел. Так, как тут? Так-то тут туго. Да? Угу. Присыпать не надо? Да нет. Дальше идем смотреть. Почти дошли еще до одной. О, а тут борода. Удар был. Туда, тут... Не, тоже не утянул, ничего вообще. Да. Тоже борода. Да, она не прижата, борода. Если только ветром, может, его, видите? Вот она перехлестнулась. Ничего нет тоже. Все, карась нормальный. Опускаем. Да я так смотрю. Оба! Опять открылась та же, что ли? Кто-то там балуется. Щуренок какой-то. Обратно еще не успели вернуться. Замучила, блин. Надо их под ветер вот так развернуть, чтобы бороду не скидывала. О. Идти тяжело, да. Ага. Так вот. Смотри, там. Сейчас посмотрим. Нет, а нормально стоит. Которые открытые. Сейчас вот эти все вот так тоже под ветер. Сейчас мотнул разок. Мелочь, наверное. Не карась. Вообще ничего не мотает. Натянул, но ничего. Ну, не сильно много, но что-то смотано. Что, попробовать? Мы только подошли, она чуть-чуть мотанула. А что толку? Проверим, что тут. Опа. Что-то есть. Да? Мелкое. Ага. Мелочевка. Бьется хорошо, не мелочь. Опа! Ага. Килограмм. Ага. Килограмм. Ну все, сейчас мы ее глушим. Снимаем, перезаряжаем. Выключаем. Есть первая. Ну вот одну взяли. Тут в камышах прям. Нормально.
Ну, посмотрим. Можно перебурить будет парочку. Вот этих вот. Опять вскрытие. Опять там где-то. В середине, короче. Только пришли. Вот эти молчат. Может, тут крупная будет в камыше. Ладно, сейчас дойдем. Там включимся. Другая? Да, другая. О, почти дошли. Посмотрим, что тут. Вообще ничего не скрутило. Ветром открыл. Да не знаю, не должно. Может быть, нет. Так поджато сильно. Упал карась на дно. Ну да. Сейчас проверим. Не, ничего нет. Вот карась. Открывает карась. Не знаю. Да там чисто все. И не погрызли меня. Побольше даже. О, наблеснул. Вот на эту плесенку. Раз, Вот на такую. два. Видел, как она Нормально. упанула? Вся в пиявках, ужас, что. Туда рукой. Ну пойдет, что. Есть еще скрытие. Пойдем. Чуть перенесли сюда. Оказывается, воды столько стало много, что мы поставили вообще в глухом камыше зацепы. Вон там в середке где-то скрытие. Только что прям хлопнуло. Посмотрим, что там. Да, идешь как по песку. Снег вообще 0 градусов еще. Несет какую-то поземку. С утра шлен подмороженный хоть был немного. Пока дойдешь, с ума сойдешь. Ну что, тут тишина. Все размотано. Нет. Все умотало. О, сейчас будем смотреть, что там. На всякий случай. Кстати, петля слетела куда? Ха! О, на место. А ничего, что-то и нету. Странно. Фига себе. Фига себе. Оба. Карась, что ли, был так далеко. Погрыз ее немножко. Чего ты опять там же, что ли? Смотри, флажок, наверное, валяется уже. Только дошел обратно. Сесть не успел. А, не, поближе, по-моему. Мелочь замучил, наверное. Посмотрим, да, поближе в этот раз. Наверное, один щуренок плавает там. Тара-тара-та. Ага, флажок, видать, валяется, сбила. Или чуть такой, да, улетел флажок. Или та же, не пойму. А, та же. Что за фигня? Ничего не смотано.
Ничего не мотает. Может, ветром выдуло. Подождем. Ветром навряд ли такой загиб. А, борода вылетела. Все, можно пробовать. Попробуем. О, все, завелась куда-то. Коряги. Ага, вышла. Что там? Блин. Тут ее теребит тут. А взять не может. Ну-ка. Ныряй. Посмотрим. Что там. Еще одно вскрытие. Слушай, какое, не знаю по счету. Тут что-то, наверное, мелочь. Таскает, а проглотить не может. Наверное, вообще грамм по 200, по 300. Ничего не размотано. А, не, размотано, только он все. Да нет, не дергается ничего. Это ветром, вон, леску даже не стянуло. А что это было? Ну, может, ударило и бросило опять. А что леску? Видишь, как загнут. А? А вот вроде потянул. Да нет. Ну, леску раскрутила. И он упал, да? Малек. Ну да. Поднимай, что, да ставь его опять в пол воды. Сейчас. Тут надо леску тут травить. И он тащить-то вон сколько еще. Ага, ой. В сторону скинуть. А? Проверим. О, сейчас попробую что-то. Зацеп. Зацеп. Не. Ну, в коряге куда-то лезла, видать. Он ее все погрызло. Точно? Конечно, вот. Что, принести? Да, что приносить? Здоровый он. Что приносить за 5 минут, пока туда-сюда? Ну что? Мелочь, короче, он не может его тоже. Она вот и ходит, вот тут, значит, была, наверное, вот она тут и лазит рядом. Кромсает его и роняет. Да. Живой, что? Бьется когда. Сейчас схватит. Конечно, карась такой нет. Загиб офигенный. О, фигачит. Это карась. Ну, сейчас раскрою. Не знаю. А сразу ее дернуть попробуй. Все. Больше рыб нет. Ворон уже сидит там, карася, наверное, фигачит. Сборы и туда. До машины. Здесь рыбы нет. Это всегда ловилось.